Фірі 35 телевізійного каналу, як завжди, у цей час. Програма Добрий вечір. У нас традиційно цікавий та поінформований співрозмовник. Сьогодні це Олег Іванович Мудрак, кандидат народні депутати України по 128-му одномандатному мажоритарному виборчому округу. Округ включає в себе Корабельний та Лейнський райони міста Миколаєва. Добрий вечір. Добрий вечір. Итак, Олег Иванович, тема важная и актуальная, тема вывоза э, с территории города твердых бытовых отходов. Вы, как руководитель Франции, фракции фронта ЗМИН в городском совете, неоднократно обращали внимание городских властей на ту ситуацию. Собственно, ситуация очевидна, она, в общем-то, вопиющая, так как это сложилось уже в последние месяцы. Э, последняя сессия Николаевского городского совета э, обсудила этот вопрос, были проанонсированы некие жесткие решения, в том числе кадровые, ну, некие решения состоялись. Как ваше впечатление от этого всего, а с вашей точки зрения, будет ли таким образом теперь эта проблема решена? В этой студии, Виталий, на протяжении последних двух месяцев мы достаточно много обсуждали эту тему. И, в общем-то, рассмотрение вопроса о, об отчете директора департамента ЖКХ на сессии городского совета состоялось, наверное, вопреки вопреки, и связано это было с тем, что мной был инициирован сбор подписей наиболее загаженных микрорайонах Ленинского и Корабельного района. Эти подписи были переданы в адрес городского главы с, в поддержку моего депутатского обращения с просьбой рассмотреть этот вопрос на сессии. Вы знаете, до последнего дня не было никакой ясности и понимания того, будет ли этот вопрос включен в повестку дня и будут ли депутаты думу думать о том, как же решать проблему своего замусора. У меня сложилось такое впечатление, что после того, как вы лично, ну, например, там, на социальных своих страницах проанонсировали, что будет достаточно серьезная акция под стен, Николаевского городского совета эту тему включили в повестку дня. Действительно, тема сдвинулась с мертвой точки после регистрации мной заявки, в которой было указано. Формат проведения, формат проведения акции городских активистов, которые не согласны с той ситуацией, которая сложилась в городе, их количество, и, на мой взгляд, это послужило отправной точкой, которая стала тревожным сигналом для включения этого вопроса в сессию. Вы знаете, в этот день практически все буквально озаботились проблемой вывоза мусора в городе Николаеве. На президиуме городского совета очень весомо эту проблему в качестве поручения городскому голове поднял руководитель фракции партии регионов Артем Илюк. Вечером последовал эфир вашей телестудии с участием главы областного совета Игоря Дятлова, которым о, о об оценке этого эфира я с вашего позволения чуть дальше расскажу. В конечном итоге вопрос был включен в повестку дня. Но так как люди были готовы к митингу, они хотели его, митинг состоялся под стенами городского совета. Вы даже не можете себе представить, каково было их разочарование, когда на требования, в первую очередь на их требования, а это избиратели, это горожане, это те люди, которые избирают местную власть городского голову в том числе, на мои требования, к нам никто из руководства города не подошел, не дал внятных разъяснений, не э, дал гарантии того, что вопрос будет рассмотрен на сессии. Может быть, речь, ну, как бы, э, посчитали этот вопрос уже излишне политизированным, поэтому не пошли к избирателям. Активисты, которые принимали участие в митинге, в акции, держали в руках совершенно аполитичные плакаты и транспаранты. И вы знаете, наша, наша акция на фоне э, той клоунады, которая разыгрывалась с митингом в поддержку русского языка, она выглядела конструктивной и совершенно аполитичной. От граждан, которые приняли участие в акции, были делегированы три человека. И им было поручено выслушать мнение городских властей, выслушать их отчет и донести свою точку видения о том, как работают депутаты, на что обратить внимание и работают ли они вообще. Моя следующая инициатива при начале работы сессии была связана с тем, чтобы внести изменения в повестку дня сессии. Люди ждали во дворе. Это 150 человек, которые стояли перед зданием городского совета и хотели получить внятную информацию. И моя инициатива была связана с перестановкой важности вопросов в повестке дня и вынесения вопроса о мусоре в один из первых, для того, чтобы те три человека, которые были делегированы в зал, имели возможность выступить, донести свое мнение для того, чтобы потом выйти к стенам городского совета и рассказать о том, что же произошло на сессии городского совета. Моя инициатива была поддержана всего лишь навсего 13 депутатами. Вы знаете, это делалось умышленно. Умышленно это делалось для того, чтобы вопрос перенести на вторую часть сессии, в раздел Ризная, в то время, когда уже в зале еле-еле набирается половина депутатов. Там в, основном... в этом есть еще, я прошу прощения, еще ведь одна сторона. Явно политический вопрос по поводу придания статуса регионального русскому языку был поставлен, вот с него начали, а вопрос, грубо говоря, город задыхается в мусоре, об этом давайте поговорим в конце. Это тоже о многом говорит. Это о многом говорит, и вы знаете, если сегодня выйти на улицы города и у любого прохожего, у любого горожанина задать вопрос, что важнее для него, чистота и порядок в городе или наличие регионального русского языка, я думаю, что ответ мы получим в отношении первого затронутого вопроса. Однако вопрос был перенесен на вторую часть дня. В, Ризне, в то время, еще раз повторю, когда отсутствует практически половина депутатов, когда отсутствуют основные ведущие интернет-издания, печатные СМИ, телевидение, для того, чтобы как можно быстрее заболтать этот вопрос, для того, чтобы как можно менее объективно его оставшиеся журналисты смогли осветить и, в общем-то, придать ему такой статус второсортности. Вопрос рассматривался на сессии городского совета. Я выступал... Со своим видением этого вопроса с трибуны. И вы знаете, у меня сложилось удивительное впечатление от того, как воспринимается эта, эта проблема в городе. Свое выступление я закончил словами, в адрес фракции большинства в городском совете партии регионов. И звучали они так: Ваш удел это ставить сотни будок по городу Николаеву и продавать по дешевку землю. В том числе был упрек в адрес руководителя фракции партии регионов Артема Илюка, который ныне позиционируется как кандидат в народные депутаты, баллотирующий по 128 округу. На мой вопрос, как вы будете смотреть в глаза горожанам, что вы им скажете, придя в их загаженные дворы? Ответа так и не последовало. Ну, вы знаете, мы уже очень много раз в этой студии говорили о тех проявлениях политической трусости, которая сопровождает ярких лидеров в кавычках этой фракции. Это было очередное ее проявление. Дальнейшее развитие события получило следующим образом. Ну, оно достаточно смешно выглядит, когда на передодне перед этим городской голова говорит о том, что будет жесткое кадровое решение, и завтра, возможно, полетят головы. По итогам сессии выносится общественное порицание в кавычках, и э, директор департамента ЖКХ директора департамента лишает премии, а руководителей администрации районов э, 50% депримирует. Ну, складывается такое впечатление, что как максимум эти люди лишний раз в ресторане не смогут пообедать. Ну вот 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 такие э, настолько жесткие выводы были сделаны по той ситуации, которая сложилась в городе с мусором, которая стояла. На мой взгляд, уже практически на пороге развития болезни, эпидемии. И э, э, на мой взгляд, э, это, э, этот риск на сегодня еще не нивелирован. Завтра выборы закончатся, и, собственно, ну наверное, исчезнет необходимость, опять же, ходить к, к рядовым гражданам. Эта тема вполне может то есть складывается такое впечатление, что таким образом, так как она решена сегодня, то она получит свое продолжение, ну, собственно, до Нового года все точно так же повторится или нет? Я бы поставил более короткие сроки. Я думаю, что через месяц ситуация зеркально отобразится и будет как минимум таковой, как максимум еще хуже. И связано это, наверное, с непониманием руководителя города и области, действительно, что же с этой проблемой делать и как ее решать. Ну, вы знаете, ну, парадоксально выглядят заявления буквально через 2-3 дня после проведения сессии городского главы Владимира Чайки о том, что необходимо вдвое увеличивать тариф. То есть, вот на взгляд мэра города, это единственная панацея, которая может спасти мусор, которая может предотвратить мусорный коллапс в городе Николаеве. Более того, мне удивило выступление председателя областного совета Игоря Дятлова, который в характерной для него манере Пытаясь взгромоздить вину на попередников, рассказал трогательную историю создания предприятия 45-го года Николаївка Монтранса, його розвала в 2005 году. И э, так вот намеком, а кое-где даже открытыми словами обвинив в этом предыдущую власть. Так вот я хотел бы, понимать, э, хотел бы э, донести до горожан, они должны обязательно это понимать, что вопросы вывоза мусора всегда, во все времена были вопросами исключительно, вопрос, э, вопросами исключительно местного самоуправления и их компетенции. То есть это всегда была, есть и будет проблема городского совета. Так вот, не стоит, наверное, кривить душой и лгать с экранов телевизора о том, что это наследие попередников. Партия регионов в 2006 году, и это общеизвестно, в выборах в областной и городской совет получила контрольные пакеты акций. Большинство было сформировано во всех советах, всех уровнях. Это и облсовет, и городской совет, и райсоветы, и даже сельсоветы. И с 2006 года, после выборов 2010 года, ситуация повторилась и даже усугубилась. Сегодня в городском совете партия регионов представлена двумя третями, и в областном совете количество депутатов представленных партий регионов тоже достаточно велико и зашкаливает за 50%. Так вот, наверное, можно, наверное, стоило бы начинать с себя. То есть, придя к власти в 2006 году, вы не видели проблемы, которые есть сегодня в городе с вывоза мусора. Вы сегодня говорите о том, что необходимо было реанимировать это предприятие. У вас было 6 лет для этого. Вы просто не обращали внимания. На, на этот факт. Вы просто его игнорировали. Вы знаете, сегодня ни для кого не секрет уже для огромного э, количества горожан, кто по сути стоит за э, проблемой вывоза мусора, кто лоббирует усугубление ситуации и какая узкая группа лиц преследует при этом э, нагнетание этой ситуации с вывозом мусора? То есть эти э, фамилии общеизвестны, придет время, я их обязательно оглашу в этой студии. Хорошо, что делать? Я почему как бы вернусь к той мысли, которая была высказана выше. Там в авральном порядке изысканы городом какая-то сумма денег для того, чтобы решить эту ситуацию. Ну понятно, что системная проблема не решена. Потому что делать? Воровать меньше надо. Проблема мусорной, мусорного коллапса, который образовался в городе Николаеве, состоит и зависит исключительно от того, как финансово город выполняет свои обязательства перед мусора. На сегодняшний день счета, счета госказначейства они практически пусты. То есть записи на них есть в виде наличия каких-либо денег. Финансово эти счета никоим образом не обеспечены. Системная недоплата... Неуплата привела к образованию больших долгов. перед э, Я не только говорю о частных возчиках мусора, в том числе и перед коммунальными предприятиями, которыми, которые вывозят мусор и, и частные предприятия из частного сектора так называемые звонковые машины. Ситуация сложилась таким образом, что невыполнение, четкое невыполнение финансовых обязательств перевозчиками мусора не позволило не обновить за все эти годы им свой э, парк спецтехники, не обновить. Э, назовем так, парк мусорных контейнеров, не проводить эффективный ремонт заблаговременной этой техники, не вовремя оплачивать услуги э, свалки ТБО в Коренихе и так далее, и так далее, и так далее. То есть на сегодняшний день единственным способом вывести город из мусорного коллапса является обеспечение, финансов, выполнение финансовых обязательств перед этими э, возчиками мусора, чего априори я не вижу и уверен, что это не состоится. Это пессимистичный прогноз он жизненный. Хорошо. Вы также выступали с инициативой создания парка Андреевский. Насколько продвинулись в этом вопросе? Ни насколько мы не продвинулись, не продвинулись в этом вопросе. Историю инициативы жителей улицы Торговой, Бригадной, Каховской, Патона. Я рассказывал в этой студии о том, как на сходке горожан мне было поручено сопроводить их инициативу и решить экологическую проблему микрорайона, которая в народе называется провалля, придав ему статус земель этому провалю парку и попытаться разработать проект организации парка. После долгих баталий на комиссии, после очередного плагиата, который был применен в отношении этого проекта решения, я говорил об этом в этой студии, вопрос вышел на сессию. И вопрос таким же так же кратко был отвергнут фракцией партии регионов. И Артем Илюк, его руководитель, сказал дословно, комментируя отказ в организации парка Андреевский по улице Торговой. Я не считаю целесообразным организовывать парк размером 4 гектара в частной застройке. И мне бы очень хотелось, чтобы Артем Илюк теперь посетил эти улицы, пообщался. С горожанами, которые проживают в этом частном секторе, посмотрел им в глаза, услышал их ответы. Я думаю, после услышанного он вряд ли у него возникнет желание посещать эти улицы ну, в ближайшие несколько лет. Но дело в том, что он баллотируется по этому округу, соответственно, и по этим улицам в том числе. Как он сможет не пообщаться с этими людьми? Я думаю, что общение будет происходить именно на том уровне, который я предрекаю ему. Хорошо. Еще один вопрос, который потенциально должен был вроде бы появиться в повестке дня прошедшей сессии, это продажа земли спецпорту Никотера. Но он не появился. Что происходит? Что продолжает происходить вокруг этого вопроса? Вы знаете, мне тоже очень интересно, что же происходит вокруг этого вопроса. Мы говорили о том, что мы были неправильно с моим товарищем Александром Жаловецким, депутатом городского совета, понято. Поняты городской властью, когда требовали увеличить цену за продаваемый земельный участок Никотери в пять раз, она была из той информации, которая были размещены на интернет-сайтах, увеличена на 5 гривен. И более того, вопрос просто не вошел в повестку дня сессии. На мой взгляд, те, кто лоббирует, те, кто стоят за попыткой протянуть через стены городского совета дешевую распродажу городской земли в виде портовых мощностей Никотери, просто не рискнули выносить вопрос на сессии, зная то, какой, он жесточайший, какой жесточайшей критики он будет подвергнут с нашей стороны. Но я вам скажу больше, мой прогноз. Первая сессия после того, как состоятся выборы в Верховную Раду, обязательно примет решение и продаст практически по дешевке землю спецпорту Никотера. То Это есть, мой то, прогноз. То, то есть вы считаете, что, земля, что этот вопрос откладывается в связи с выборами, что вы просто не будоражить общественное мнение? Совершенно верно. А, ну и так вот мы плавно, собственно, постепенно подошли к вопросу а, уже стартовавшей избирательной кампании. Вы, ну, вот мы его, в общем-то, видим, у, активный участник этой избирательной кампании по 128-му избирательному округу. Как ваше впечатление от того, что, как она проходит сейчас? Впечатление достаточно негативные, связанные с тем, что, вы знаете, на мой взгляд, разыгрывается избирательная кампания в городе, которая больше напоминает выборы депутатов городского совета. Кандидаты, я не буду называть имен и фамилии, горожане прекрасно и так знают этих кандидатов, которые идут к людям, начиная устанавливать скамеечки, ремонтировать подъезды, попытки какие-то делать, завозы песка, на наполнение песочниц. Вы знаете, на мой взгляд, это не уровень будущего депутата Верховной Рады, который должен сегодня идти к людям со своими законопроектами, которые он будет инициировать в случае своего попадания в Раду. На мой взгляд, сегодня к людям надо идти с вопросами возобновление выплат, выплат детям, законодательству детям войны, которые приостановлены по постановлению Кабинета министров и подписаны Николаем Яновичем Мазаровым. На сегодняшний день надо идти с отменой пенсионной реформы и рассказывать людям, как я это буду делать, отменяя те изменения в пенсионную реформу, которые продлили женщинам на 5 лет их пенсионный возраст. На сегодня надо идти с теми поправками, которые существуют в законах и которые надо доносить людям. К примеру, об установлении дополнительной пенсии ветеранам войны. На мой взгляд, эта пенсия, их не так много осталось, к большому сожалению, они уходят из, из этой жизни. Должна быть установлена пожизненная дополнительная пенсия, как минимум 8 тысяч гривен, для того, чтобы те люди, которые нас защищали и дали возможность нам родиться в этой стране, были материально и социально защищены. Те попытки, которые сегодня проходят во дворах, да, это вот задабривание, это вот попытки вызвать симпатию, любовь горожан, но это все те попытки, которые должны были еще два года назад, на протяжении двух лет быть трансформированы в реальную работу депутатов городского совета. Это та работа, которую депутат должен был осуществлять на протяжении этих двух лет, а не сегодня сконцентрировав, сконцентрировав бюджетный ресурс всех налогоплательщиков, подчеркну, всех налогоплательщиков, как области, так и городского совета, использовать его для раскрутки своего э, партийного флага и при этом показывая, какой, на, насколько человек заботлив, насколько он любит горожан. Но при этом, я думаю, если задать вопрос, а какие же будут ваши первые законодательные инициативы, что вы сделаете для того, чтобы не, ремонт, не выполнение ремонтов подъездов на законодательном уровне, не выполнение ремонтов крыш. Решение проблем именно в сфере разработки законодательства, как это будет решено, я думаю, такой кандидат не даст ответа. Достаточно часто приходится слышать из уст представителей оппозиции, что используется админресурс. Вы сталкиваетесь сейчас с этими фактами? Он используется? Мы с вами разговаривали о вывозе мусора. Это ну, один из примеров, этот, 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 этот пример да, применения админресурства, когда искусственно создавалась проблема невывоза мусора в городе Николаеве, в том числе как политическая технология, приходя кандидат, к нему люди идут с массой своих проблем, которые в это время отодвигаются на второй план и приходит, естественно, у них первая кричащая проблема – вывоз мусора. После этого следует сигнал соответствующие органы исполнительной власти, которые под метелочку этот мусор вывозят. Вот такая нехитрая технология приносит потенциальному кандидату узнаваемость, любовь народную, повышает его симпатию, хотя люди должны понимать о том, что это системная ежедневная работа, которая должна была быть и должна была быть обеспечена. Это тот старый будильник, который, в общем-то, плати, возчику, и он будет тикать. А, собственно, с начала года достаточно активно анонсировались ремонты дорог, внутриквартальных проездов и так далее. Ну и так, в общем-то, и было понятно, что где-то под выбор это все будет происходить. Сейчас вот такие ремонты происходят на 128-м избирательном округе? С такими ремонтами я не сталкивался. Знаю информацию о том, что после визита одного из кандидатов на улицу Казарского, на микрорайон, расположенный на улице Казарского, в течение недели был выполнен, опять подчеркиваю, за деньги всех горожан, ремонт в угоду одной политической силы внутридворовых проездов. И это та технология, которая набирает оборотов, это та технология, которая позволяет в общем вводить в заблуждение горожан, это та технология, которая позволяет на сегодняшний день декларировать, Сердце города как насущный, нужный и, в общем-то, наверное, один из самых важных проектов в городе. При этом забывая сказать о том, что, ну, наверное, я вот просто живу в двух кварталах от этого сердца города, и мне будет со своими детьми приятно по чистой улице Адмиральской прогуляться для того, чтобы покрасоваться перед своими избирателями в центральном районе. Забывая совершенно о том, что парк Андреевский, о котором мы говорили с вами, он нужен 5000 горожан, и его, его создание просто игнорируется. То есть вот это те, те, те технологии, те политтехнологии, которые используются в том числе с применением админ ресурсов, бюджетных денег, а ведь мы, как налогоплательщики, являемся их основными донорами, да? мы наполняем бюджет и города, и области, и в этом городе не все симпатики партии регионов, а достаточно большой спектр политических пристрастий, но почему-то бюджетные средства используются в угоду и под флагами, и под патронатом именно одной политической силы. Я хотел бы, чтобы горожане это понимали. Но выборы – это такая штука, что они как бы предъявляет определенные требования и к избирателю. Может и избиратель должен быть более требовательным кандидатом, который к нему приходят. Задавать действительно вопросы не по поводу ремонта подъезда, ну, понятно, что это болит, или там разбитого двора, но и по поводу программы, с которой кандидат к нему пришел, и что действительно завтра на самом деле, а не на словах, он будет делать в Верховной рады. Совершенно... Это такая взаимная ответственность, не только ответственность кандидата, но и ответственность еще и избирателя. Я совершенно согласен с вашим высказыванием, с вашей мыслью. Более того, хотел бы его развитие добавить. Действительно, общение, избирательная кампания по выборам народных депутатов в этом году стала напоминать выборы, я говорил об этом уже, депутатов городской совет. А ведь это должна быть ну, своеобразная соревновательная гонка между кандидатами в депутаты, которые бы, каждый из которых доказывал бы состоя... более лучшую или как бы эффектив... более эффективную состоятельность своих программ. Говорил бы о том, какие законы он сделает, как он решит проблемы ЖКХ, в каких изменениях законодательства это выльется и что первое, какие шаги будут предприняты в парламенте для того, чтобы начать реализацию доверенных народам полномочий. Ну, применяя к себе это, я, бы, я скажу, что первое, на что я обращу внимание, и первая проблема, которую я буду решать, это вопрос отмены постановления Кабинета министров за подписью Николая Азарова, который приостановил выплаты детям войны. Это первое. Вторые, вторые третьи и дальнейшие мои шаги, я, в общем-то, донесу с горожанам, те, которые еще не знакомы в средствах интернета, с моей программой при личном общении. Олег Іванович Мудрак, кандидат в народній депутаті України по 128-му одномандатному мажоритарному виборчому округу, який включає корабельний та леїнський райони міста Миколаєва, був нашим гостем та відповідав на наші питання. Якось найкраще, Успіхів вам. Добавить!